На протяжении всего этого времени наша кризисная интервенция была разнонаправленной. Это и кризисное консультирование, телефонное кризисное консультирование моряков, которые были заблокированы в Крыму, в Донбассе, психологическая помощь, реабилитация, психотерапия пострадавшим в результате взрыва газопровода жилого дома по улице Лазорной. Затем подключились непосредственно к работе с военнослужащими на обращение фонда Крылья Феникса. В июне прошлого года было установлено дежурство на КПП с как бы психологического сопровождения, оповещения о раненых погибших, которые стали появляться уже в июне прошлого года. после этого на обращение было врача военного госпиталя для фактически все лето волонтеры провели жизнь, весь отпуск в госпитале, проводили ежедневное консультирование, поддержку, помощь всеми возможными силами, психологическую помощь раненым, которые находились на лечении в нашем Николаевском военном госпитале. С третьего мая мобилизации было принято решение оказывать, проводить психологическую подготовку военнослужащих, которые мобилизованы и готовились к отправку АТО. Целью таких тренингов, такой работы групповой было психоэдукация, психопросвещение, ну то есть э, рассказать, обучить техникам приемов, как можно снизить последствия боевого стресса с тем, чтобы предотвратить последующее возникновение хронических реакций на стрессовые события, на участие в военных действиях, с появлением, с возвращением в отпуск на ротацию. Приходилось реагировать, вот, так называемое экстренное военное реагирование, оказывать реабилитацию, психотерапию солдатам, бойцам, которые находились в краткосрочном отпуске. Ну, вот вот, по направлениям нашей работы это и консультирование психологическое, и реабилитация, психотерапия, и психотерапия, и психологическая поддержка, помощь членам семьи, детям. Мы выезжали на полевой широкий лан, в в дети учебные центры, так называемые наши любимые морские котики, работали с сухопутными войсками и с морской пехотой, ну, так около 7-8 воинских частей, подразделений, работы очень много. А что включает в себя профилактика боевого стресса? Как? Работа с бойцами, которые собираются в зону АТО перед их отправлением. Это тренинговые занятия, которые проходят в течение нескольких часов. К сожалению, у нас нет возможности работать пока так, как работают у людей в других, других, городах на выезде. 8 часов эти тренинги у нас часа 3 или 2 двухчасовых тренинга разбиты на две части. Это работа с разными составами военнослужащих, рядовые, офицеры, либо смешанные группы, либо группы бывает, смешанные в том плане, что есть и новички мобилизованные, и те, кто уже был в зоне АТО, на информирование о том, что происходит с человеческой психикой, когда он попадает в зону боевых действий, как реагирует психика на стресс, какие бывают реакции, что можно ожидать от себя, что можно ожидать от другого, отработка определенных упражнений, определенных навыков для стабилизации своего организма в стрессовой ситуации отработка навыков помощи другому, помощи товарищей в острой стрессовой ситуации, для того, чтобы все-таки он выжил и вышел оттуда, не минимально травмированный и, и сохранил собственное самоважение. Конечно, очень важно, чтобы них были ресурсы справляться с тем, что, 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 с тем, что их ждет именно непосредственно на время, с боевым стрессом потому что это требует огромного напряжения физических, и психологических сил. Но не менее важно, чтобы они могли, вернувшись во временной отпуск, да, или после уже, да, после службы, вернулись в мирную жизнь, могли адаптироваться к этой мирной жизни. Робот, мы сейчас как бы вот, коротко э, рассказали о том, как психолог... Участвует в подготовке бойцов. Я еще, короче, расскажу о том, как психолог участвует в процессе боевом в зоне АТО. И Евгения рассказала о том, что нужно делать, да, и что уже делается по выходу. То есть, в принципе, вся деятельность психолога, о которой мы сейчас говорим, ну вот в рамках этой темы она делится на несколько этапов на самом деле их все-таки больше да? ну, вот основные три это э, вхождение бойца в зону войны собственное его нахождение на войне и его выход из войны и вот эта моя работа так, когда я нахожусь в зоне она невозможна без первого и естественно без второго я, я об этом бы хотела сказать потому что и сейчас слава Богу вот этот процесс он все-таки э, выстраивается взаимосвязь уже налажена и э, я на опыте уже вижу отличия в моих первичных выездах, когда это действительно было экстренное реагирование, я состою в группе экстренного реагирования. Как это называется позвонили, э, рюкзак на плечо, и вперед любыми путями значит, ты добираешься. Ты приезжаешь, ты приезжаешь уже э, разбираться по факту, когда что-то случилось. Это было вот э, в конце лета, осенью и так далее. Это была тяжелая работа, потому что ты приезжаешь туда уже... Э, действие совершилось, когда уже боец вышел из себя, уже что-то, э, ну, либо проявил себя не так, как положено, есть факт девятного поведения, там, нарушение воинского устава и так далее, и так далее. И это было сложно. По сути, если командир заинтересован в том, чтобы его боевое подразделение качественно выполняло боевую задачу, меньше было потерь, а любой нормальный вменяемый командир в этом должен быть заинтересован, да? Тогда он идет на встречу, он без концепции просто читает программу, говорит, окей, давайте мы работаем. И вот результаты вот этого труда мы уже видим. Ребята по выходу из боевой, э, из зоны боевых действий в базовый лагерь, не на ротацию, в базовый лагерь, да, вместо того, чтобы делать то, что они обычно раньше делали, то, о чем мы, да, и то, о чем мы говорим, что алкоголизм развивается в армии, так вот в тех частях, где есть меняемый кармандец, э, там есть такая краткосрочная программа, ну, так называемая карантина. Это во всех армиях развитых, цивилизованных делается, когда солдат выходит из зоны боевых действий, он поступает от 3 до 7 дней на карантин, где он спит, он моется, с ним работают психологи, его обследуют и так далее, и так далее. То есть с него стряхивают войну. И только потом его выпускают куда-то в мирную жизнь. И это есть нормально, это есть правда. Это очень заразительно вот эта арт-терапия, потому что начинают рисовать один, и они вот так смотрят подозрительно, что ты там, а, что ты? а дайте мне рисочек, а я тоже буду. И вот постепенно все включаются, и прорисовывая, они возвращаются вот на уровень деток. Да, и в этом сознании восстанавливается все вот порванные ниточки, которые там война разрывает, они связываются, и, прорисовывая какие-то свои эмоции, свои страхи, свои вот эти негативные напряжения, они устряхивают, и действительно часто говорят, ну, как хорошо. Вот, поэтому очень важно вот эти ниточки связать, для того, чтобы потом можно было вернуться в мирную жизнь, то, о чем мы сегодня говорим, о войны к миру, и не принести сюда вот этот весь багаж, вот эту всю броню, а как-то разложить ее по полочкам и, в общем-то, оценить, понять, что тот опыт, который они там получили, он действительно был для чего-то нужен, его можно здесь использовать, и что это не вычеркнутое из жизни время, а время, которое тоже очень ценно, очень важно, которое принесло в жизнь свои какие-то вещи. Сегодня мы воюем, а завтра будет мир, и завтра нам нужно будет столкнуться всему обществу. Ситуация будет демобилизована, когда э, нужно будет понимать, что делать с семьей, с детьми, которые э, переселены с других районов, которые тоже переживают, которые... Э, вот у меня недавно была ситуация, когда женщина говорит, э, ребенок в школе, он просто не говорит, он просто не говорит. То есть что делать? Поэтому э, в рамках психологической службы университета э, сейчас идет работа по созданию группы подготовки психологов. Почему группы, почему не в таком общем масштабе? Потому что не все могут, ну и, наверное, не всем нужно. Это должна быть особая категория очень мотивированных психологов, будущих специалистов, которые будут ответственно относиться к своей работе. Потому что с такой категорией людей самое главное, не, не, лучше не доработать, чем, чем переработать. Да, вот, э, очень важно здесь нести э, себя очень ответственно и быть честным по отношению к себе и, и к тому, с кем вы работаете.